Решила селянка переложить печку. Наняла мужика. Пришел печник, натаскал кирпичей, глины, все под разговор. Женщина поплакалась. С мужем вот развожусь. «Почему?» – спрашивает печник. «Пьет?» «Нет», – отвечает селянка. «Бьет?» «Нет». «А что?» «Храпит, сволочь, так что стекла дребезжат. В Москву возила, академикам показывала, денег кучу извела, все одно храпит». «А спит как?» – спрашивает печник. «На спине, как все», – отвечает женщина. «Как захрапит, сними с него труселя и раздвинь ему ноги», – советует мужик. На следующий день приходит печник доделывать работу и встречает его накрытый стол и нарядная хозяйка. «За что, хозяйка?» – спрашивает печник, работа-то не сделана. «Пес с ней, с печкой», – отвечает женщина. «Помог твой совет, перестал мой мужик храпеть, как отрезала. Только скажи, как ты, простой печник, сумел сообразить то, до чего академики не додумались. Жизнь семейную мою спас, ведь я его черта люблю». «Так то академики», — отвечает печник, «а мы запросто рассуждаем, по-печному, ноги раздвинешь, яйца упадут. Яйца упадут, задницу закроют. Тяги нет и храпа нет,